Добрый день, вы дивитесь канал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, в студии «Костянтин Крупский», поруч земной Дмитро Білоцерковець, это директор департамента благоустрою и охраны природного середовища КМДА. Добрый день. Добрый день. Мы осенью, по-моему, с вами встречались. Да, Была где в сентябре. предвыборная кампания. Говорили о вашей борьбе с мафами. Борьба тогда только начиналась. Прошла осень, зима, весна, вот практически уже наступило лето. Сейчас борьба на какой стадии? Давайте я объясню у нас о двух этапах борьбы. Первый этап борьбы заключался в чем? В том, что городским советом было принято решение номер 6262, -62, которое обозначало, что те мафы, которые стояли до апреля 2013 года, что зафиксировано ортофотопланом, снимком всего города, имеют право узакониться и проплатить паевую. Почему именно апрель 2013 года? По той причине, что в начале 2013 года было принято решением Киевского Совета о моратории на установку новых мафов. Соответственно, те мафы, которые есть на ортофотоплане, то есть видно их крыши, они имели право проплатить паевую, тем самым легализировать свою деятельность на ближайший период. Те мафы, которые не платили паевую, подлежали демонтажу. Мы на сегодняшний день уже мы очистили полностью Печерский район от мафов, которые не платили по его. Уже почти очистили Оболонский район от незаконных мафов, которые не платили по его. Там осталось порядка 40 мафов демонтировать. И следующим районом будет Чущенковский район, в котором нам предстоит демонтировать порядка 300 мафов. И это первый этап. Мы очищаем Киев от мафов, которые не платили по его участия соответственно, не заплатили официально в бюджет. Следующим этапом это будет принятие комплексной схемы, исходя из которой те мафы, ведь есть среди законных мафов, которые платили по все равно те, которые мешают киевлянам. То есть mm -hmm. те мафы, которые платили по являются законными, они будут переставляться так, и их площадь будет уменьшаться так, чтобы они не мешали киевлянам. То есть, ну, простой пример. Э, возьмем ту же площадь арсенальную. По комплексной схеме там подразумеваются все мафы, которые там сейчас есть, все мафы, которые платили по его, они будут переставлены в основном все через дорогу, и их площадь будет уменьшена там не больше 15 квадратов каждый. А сейчас там есть и по 20 квадратов. Но это как пример. И они будут сбл сблокированы. Но я так понимаю, это все не очень легко идет, вот как, как прям по маслу. Вот захотели и... Под по-другому не бывает. Не забывайте, что, что такое мафы, да, и что такое мафы в Киеве. Киев это... Почему в Киеве тяжело носить с этим порядок? Потому что Киев самый большой город, и здесь в сумме ну, порядка 20 тысяч мафов, из которых по его оплатило порядка 7 тысяч. То есть остальные мафы являются незаконными, подлежат демонтажу и постепенно, постоянно демонтируются. А большинство незаконных мафов ставилось во времена партии регионов и Черновецкого. А соответственно, эти мафы ставились незаконно, просто за счет крыши какой-то, скажем так, в прокуратуре или в милиции тогдашней, или в администрации городской тогдашней. Кому-то что-то платили ежемесячно и, соответственно, ставили мафы. тогда в основном мафы ставили сетевики. То есть в Киеве, в принципе, порядка 70% мафов реально это является собственностью, там, не больше 20-30 людей. Uh -huh. По факту сетевики, аккумулируя ресурс, готовы бросать его против киевской администрации для того, чтобы останавливать демонтаж. То есть это логично, они защищают свой бизнес. Наша задача навести порядок и выполнить наказ киевлян, навести порядок в плане мафов. Почему еще тема мафов достаточно важна? Давайте тоже об этом чуть поговорим. Можно вспомнить даже нью теорию разбитых окон, если помните. Там подразумевалось о чем? О том, что порядок наводить нужно, подразумевая наведение с малого. То есть, первое, во-первых, за мелкие преступления большое наказание, что с тем самым останавливает крупные преступления, и порядок должен наводиться с малого. Если мы наведем порядок в мафах, то люди, видя порядок, они будут придерживаться порядка. То есть мы, мы я просто сможет... не согласен, что за мелкие преступления большое наказание. То есть, если я чиновник и я наворовал там 3 миллиарда, то Нет, значит у меня. Это в... само собой подразумевается большие наказания. Я имею в виду себя другом. Просто, ну, вчитайтесь: очень интересная теория разбитых окон. И на самом деле, ведь Нью-Йорк в конце 80-х, начало 90-х, как раз когда мэром стал Джулиани, это это был самый преступный город Америки. Там, ну, ежедневно, там, в год убивали там, несколько тысяч людей, там, несколько десятков тысяч преступлений. И как навели порядок? За счет того, что стали э, по мелочам э, везде акцентировать внимание именно на мелочах. То есть за мелкие преступления обязательное наказание. То есть, например, помните, в 90-х годах у нас тоже были обязательные мытье окон автомобилей. Да, которые обязательно мыли и требовали деньги, чтобы им дали. Да? Вот в Нью-Йорке это тоже была активная проблема, и их всех поубирали, условно. Mm -hmm. То есть вот с этого начиналось с наведения порядка э, с малых каких-то сегментов для того, чтобы показать э, людям о том, что э, го в городе важно соблюдать порядок. Не нужно ни мусорить, ни кидать мусор на пол, нужно все-таки искать. Если человек видит порядок, если видит чистую площадь, он никогда не выбросит там бумажку. А если он видит, что площадь вся в мусоре, он может тоже выкинуть, потому что так все делают. Это психологический фактор. А почему начинается борьба как бы из центра? Там понятно, что, ну, в центре вот всегда относительный порядок. Почему там не из Борчаговки, ни Строещины, да. там, с Деснянского района? Ну, вот как-то вот с Объясню, объясню. В центре было. Нам нужна, важна была, как исходя из той же теории разбитых окон, важна была локальная победа. Нам важно было взять один район и очистить полностью от незаконных мафов. В Печерском районе было порядка 350 мафов, законных там чуть меньше 200. А вот эти вот 100 мафов, их было достаточно легко и быстро демонтировать. И тем самым мы дали четкий сигнал э, сетевикам, крупным мафовикам, по сути, как мафиози мы их так условно называем, потому что это без шуток. Ведь угрозы посыпятся постоянно. И с чем угодно, и как угодно. А по этой причине мы дали четкий сегмент, что порядок в Киеве будет наведен. Вот уже первый район без незаконных мафов. Вот будет следующий район, который будет без незаконных мафов. Потом мы пойдем в следующий район, и постепенно порядок наведем. Здесь стоит еще не забывать: есть тоже такие локальные проблемы, например, с передвижной торговлей. Мы видим часто, что когда мы демонтируем, Мафой на их место может стать как какой-то бус, продающий шаурму. Угу. А в законодательстве на сегодняшний день у нас нет полномочий демонтировать, э, по сути, маф шаурму, э, который незаконно ведет торговлю по той причине, что это автомобиль. Если мы демонтируем автомобиль, значит это уголовное дело на меня, как на директора департамента, потому что я демонтировал транспортное средство, а это будет трактоваться как угон. Именно по этой причине мы взяли глубже, мы изучили полностью э, детально э, правила благоустройства и нашли, акцентировали внимание на том, на каком пункте, где внести изменения, э, чтобы нам позволили тем самым э, за счет решения Киевсовета демонтировать э, транспортные средства, которые занимаются нелегальной торговлей. А и на ближайшей сессии принято? Это это, на ближайшей сессии это решение будет принято, уже все прошли комиссии э, городского совета, и на ближайшей сессии это уже будет вынесено на порядок данный, и в ближайшее время мы уже сможем демонтировать незаконные автомобили, занимающиеся незаконной торговлей. А ГАИ как-то привлекается к этому? То есть они могут э, забирать эти автомобили на штраф-площадку. Посмотрите, да. на сегодняшний день, к сожалению, в законодательстве у нас не прописана возможность эвакуации транспортных средств. То есть э, это реальная проблема, она существует. То есть если человек нарушает правила, ему ничего сделать не могут, если он вышел из автомобиля и закрыл автомобиль. То есть эвакуировать автомобиль, возможно, только если есть угроза, потенциальная, там, я не знаю, там теракта, еще чего-то там и так далее. А как люди эвакуировали автомобили, если ты не проплатил за парковку, приезжал. Это же было эвакуатор. ранее, тогда, давайте вам напомню, это тоже было решение Киевсовета, которое было потом в суде отменено. Uh -huh. Это было, по-моему, если не ошибаюсь, 2012 год это 2011 год. Вот в те, в, те, в те периоды, тогда это было, но это решение было отменено через суд вы, значит, очистите потом следующий район за районом от МАФов, но вы еще и в центре спускаетесь в подземные переходы. и там тоже наводите порядок, я, я, так понимаю. Да, Даже есть... здесь тоже стоит акцентировать внимание. Давайте поговорим, то есть есть четкое разделение. Подземный переход, территория подземного перехода и территория метрополитена. На сегодняшний день территория подземного перехода это является балансовой территорией районных автодоров, ШЕУ, шляхов сильного управления. А территория метрополитена, что разделяется в желтой линией, так называемая внутри подземного перехода, это уже территория метрополитена. На территории метрополитена на сегодняшний день 70 мафов, у которых закончились договоры аренды старые, и которым уже отключено электричество, они постепенно демонтируются. По той причине, что там даже нет возможности заключить повторно договор аренды в связи с тем, что есть нарушения норм ДБН и норм пожарной безопасности. Что касается подземных самих переходов, там обычно и больше бардак. Самый большой бардак это обычно не на территории метрополитена балансовая, а на территории именно подземного перехода, то есть где Территории является автодора. Там на сегодняшний день действуют так называемые инвест-договора что является достаточно специфичным. Данные договора заключались, если не ошибаюсь, порядка 2011-2012 года. Как это делалось? То есть инвестор брал на себя обязательство проводить постоянный капитальный ремонт в подземных переходах, оплачивать электричество и убирать мусор. По факту, что мы имеем на сегодняшний день? Договора заключены на невыгодных для города условиях, условиях, по факту. То есть город, к сожалению, с этого не получает ни нормальной прибыли, не получает ни реконструкцию данных подземных переходов. То есть тогда, видимо, была коррупционная чистая схема, либо в Администрацию президента Преянуковича, либо в городскую администрацию заносилась определенная сумма, и договора и подписывались. По факту, на сегодняшний день что мы имеем? Мы потребовали от инвесторов, так называемых, в кавычках инвесторов, потому что они никакого ремонта по факту не делали. То есть они максимум могли что-то побелить чуть-чуть, но реального ремонта они не делали, хотя зарабатывают на том же подземном переходе Майдана. Там сумасшедшие деньги там каждая точка, на которой, если не ошибаюсь, арендонаниматель платит там, ну, не меньше тысячи долларов. То есть там на самом деле сумасшедшие деньги находятся. И инвестор обязан как минимум соблюдать свои инвест-обязательства, ремонтировать подземные приходы а Когда мы видели последний раз отремонтированный подземный приход на Майдане, Майдане Независимости, ну когда реконструировали Майдан Независимости. Тогда. Логично, да. Очень давно, скажем так. Плитку еще положили при Мельченко. Так вот, на сегодняшний день мы обязали инвесторов заключать новые дополнительные соглашения, исходя из которых город будет получать гораздо больше доходов, соответственно, тех доходов, которые будут вкладываться в реконструкцию. И в ближайшее время мы обязали инвесторов начать и реконструкцию и ремонт подземных переходов. Если данное обязательство, исходя из дополнительных соглашений, не будут соблюдаться инвесторами, данные договора будут разорваны и все малые архитектурные формы подземных переходов будут демонтированы. Также они обязаны э, инвестора навести порядок по комплексной схеме, потому что тогда они сами заключали и подписывали комплексную схему, когда был заключен вес договор в 2011 году. Э, но даже они ее не соблюдают. Они ставят все равно свои малые архитектурные формы, не исходя даже из той комплексной схемы, которая сами подписали что и было недавно на Майдане независимости когда мы демонтировали те мафы которые не попали по комплексной схеме в данную схему а вы отслеживаете, вот вы там очистили, допустим, Печерский район, а потом перешли вот сейчас перейдете в, Шевче, в Шевченковский район. То, что происходит в Печерском районе, а там взяли мафы и поставили опять. Конечно, на, на, на это скрывать. прежде всего у нас является приоритетным направлением, и район администрации за это отвечает. У них есть как отделы благоустроя, так у них есть и отделы торговли. А, обязательства район администрации не допустить установку новых конструкций. Если вдруг только каким-то образом они там появляются, то они обязаны их демонтировать. Это является уже проблемой районной администрации. Задача наших инспекторов Департамента благоустройства коммунального предприятия Киев Благоустрий как раз-то отслеживать постоянно эту вертикаль. И бывают, скажем так, в кавычках сумасшедшие предприниматели, которые все равно пытаются в том же Печерском районе ставить новые мафы, но мы моментально приезжаем и их демонтируем. Mm -hmm. Скажу больше, динамика действительно была у нас не очень большая. Мы это сами понимали, по той причине, что у нас было только два крана и две платформы, что позволяло демонтировать не больше 10 мафов в день, а ранее, напомню, у нас в день могли ставить до 20 мафов новых. То есть мы можем демонтировать максимум 10, в лучшем случае, если нет сопротивления, а новых могли ставить 20. Такая проблема раньше была, на самом деле. На сегодняшний день установку новых мафов, в принципе, не производится. Это единичный случай. Их действительно они есть все равно, но их уже не больше 20 в неделю. Угу. То есть их стало намного меньше, чем было. И они в первую очередь и демонтируются. Проблема это связана с чем? С тем, что... Точнее, проблема для предпринимателей, почему они так быстро демонтируются, связана с тем, что мы перестали возвращать им мафы. У нас было поручение мэра, которое нам, по сути, заставило нас провести инвентаризацию в коммунальном предприятии и на штрафплощадках. На основании инвентаризации, пересчета конструкции, которая там находится, мы имеем право не возвращать, пока инвентаризация не закончится. Мы не заинтересованы заканчивать инвентаризацию быстро, для того, чтобы не возвращать мафовикам их мафы. И почему стало это работать? По той причине, что экономика, банальная экономика и математика. Один маф, чтобы поставить, стоит порядка 50-60 тысяч гривен, сама конструкция. В месяц они могут зарабатывать от 6 до 8 тысяч гривен в зависимости от, видимо, потока, то есть места расположения. Соответственно, сколько должен простоять МАФ, чтобы он себя окупил? Ну, больше полугода. Мы эти МАФы сносим новые, которые появляются в течение месяца. То есть, следующая проблема была связана, еще раз, чуть-чуть перед этим говорили, о том, что у нас малые мощности на демонтаж. На сегодняшний день законные МАФы, те, которые платили по его участию, они заплатили с октября месяца по сегодняшний день порядка 44 миллионов гривен. Именно из этих денег... Из спецфонда по поевому участию бюджета Киева было выделено 14 миллионов гривен на увеличение субподрядных возможностей на демонтаж незаконных конструкций. То есть, по сути, законные мафы оплатили демонтаж незаконных мафов. Угу. То есть, часть средств была взята на проведение тендера. Киев благоустрей уже провел тендер коммунальное наше предприятие. И вы нашли людей, которые будут делать это. Да, уже уже подрядчик, уже подрядчик есть. И этот подрядчик с сегодняшнего вечера с завтрашнего утра начинает массовый демонтаж в одном из районов Киева для того, чтобы показать хорошую динамику на демонтаж. То есть мы, мы предполагаем, что в день мы сможем демонтировать не меньше 30 конструкций. МАФ, вы, вы сказали, стоит 50-60 тысяч Это примерная гривен, стоимость, гривен, стоимость да? конструкции МАФ. Это исходя, опять же, я здесь не готов отслеживать, потому что это то, что говорят сами предприниматели, о том, что примерная конструкция, которая им обходится, это 50-60 тысяч гривен. Возможно, это скачка доллара, я не знаю точно. Uh -huh. Ну, хорошо, то есть да. вот примерно там 50 тысяч гривен. Но их тоже делают не в гараже, да? То есть есть какое-то предприятие, которое имеет склад металлоконструкции. Склад... В основном эти предприятия в Киевской области. В Киевской же. области. Да. И их нельзя никак проконтролировать? То есть, ребята, вот сейчас вы для кого делаете мафы, если мы запретили устанавливать? Это предпринимательская деятельность, к сожалению, или к счастью, это уже судить на сегодняшний, на сегодняшний день гражданам Украины, у нас запрещены проверки предприятий, по факту, исходя из постановок кабмина. До, если не ошибаюсь, 1 июня продлили запрет на проведение проверок. Поэтому угу. даже если бы мы захотели и выявили, то ни Киевская областная администрация, ни Киевская городская администрация не имеет права проводить на хозяйствующих субъектах Какие-либо проверки до истечения данного срока. Да, но все-таки Маф это же не чемодан, да, что я его взял в руки и провез. Вы говорите, что ежедневно там, в Киеве сейчас устанавливают Ставилось. еженедельно до 20 мафов. Да. То есть, это же нужно, опять же, Правильно. платформа, чтобы. Хороший его... акцент. Именно поэтому мы начали активно сотрудничать с городской милицией, конкретно с городским ГАИ. Угу. А, для того, чтобы провести МАФ, это крупногабаритный груз. А, точнее, не габаритный груз, да. Это крупный груз, который необходимо получить разрешение в ГАИ. Угу. Соответственно, во-первых, сейчас, э, я скажу, как и есть, там на сегодняшний день ГАИ почти не выдает таких разрешений. Это только обычно, если это идет где-то реконструкция каких-то зданий, да, э, то они показывают обоснования. Соответственно, на реконструкцию и туда не могут какие-то бытовки строительные вести. А на сегодняшний день, действительно, ГАИ начала активно вместе с милицией отрабатывать это направление. Мы за что благодарны киевской милиции, потому что за последний месяц, в принципе, устанавливались только палатки. По сути, сезонная торговли незаконные, которые можно провести в любом автомобиле в багажнике, в принципе, для установки. А МАФы, в принципе, почти на сегодняшний день не ставят. Здесь есть большая заслуга и киевской милиции, которая действительно стала ночью отслеживать активное передвижение э, мафов, и ГАИ стала тормозить и штрафовать э, водителей, которые перевозят. Все равно где-то что-то проскакивает, но надо не забывать, что есть проблемы и в ГАИ, по той причине, что там постоянное сокращение, увольнение. Сейчас начнет работать с июня э, у нас, по сути, муниципальная полиция. Мы очень сильно на, на нее надеемся и полагаемся, и делаем большой акцент как раз и на их работе. Есть же с киосками Киев-Хлеба, да? Они как-то активно да. начали, как грибы, просто вырастать. Их ГАИ не останавливает, то есть с Киев хлебом. По, по Киев хлебу сейчас проясню. То есть, с чем связана проблема? Был проведен инвест-конкурс. Есть проблема, есть монополия Киев хлеба самого же, по торговле хлебом они начали необоснованно поднимать цену, начиная еще с июля прошлого года. То есть, с такой проблемой мы столкнулись, получили сумасшедшее количество жалоб со стороны киевлян, которые требовали взять под контроль данную ситуацию. Тогда Киевская городская администрация внедрила свою позицию, каким образом можно отрегулировать цены хотя бы для малообеспеченных киевлян. Было предложено провести открытый инвест-конкурс по продаже социального хлеба, на котором обязать победителя конкурса продавать социально, социально незащищенному стану населения хлеб, соответственно, по умеренным ценам, то есть на сегодняшний день, это, если не ошибаюсь, 4 пятьдесят и 4,55, в зависимости от трех видов сортов, которые там продаются по социальным ценам. Помимо mm -hmm. того, что там продается другой хлеб не по социальным ценам, еще и должен продаваться по социальным ценам. Так вот, был проведен весь конкурс, и Киев хлеб на тот момент продемпинговал, по факту. То есть, и для того, чтобы не допустить на киевский рынок э, других... Они поставили для себя за выгодные, невыгодные условия, победили в этом конкурсе и начали установку мафов. Там была действительно проблема, связана с тем, что Киев Хлеб не получал паспорта привязки на конкретные локации. С чем и связан этот бардак, который аккумулировался в том, что мафы ставят на зеленых зонах. Мы вмешались сейчас, сейчас в этот бардак, мы запретили Киев Хлебу ставить мафы на зеленых зонах. На сегодняшний день у нас выявлено порядка из 100 локаций уже, которые поставлены, 26 локаций скандальные, которые были поставлены на, на погоджу, без погоджения городской администрации. И, соответственно, мы э, планируем сейчас эти мафы переставить. В те локации, которые не будут мешать. Есть же мафы незаконные. Можно демонтировать незаконный маф, на его место поставить маф-киев хлеба. Но здесь стоит акцентировать внимание, что достаточно это важно по той причине, что, возможно, это была провокация самого же киев хлеба и ставили на зеленых зонах. По одной простой причине: и они, им невыгодно продавать социальный хлеб киевлянам. На самом деле, для них это убыток, потому что у них есть монополия. И поэтому они пытаются ставить в скандальных локациях, и сами, возможно, вызывают этот э, общественный резонанс для того, чтобы им запретили установку новых мафов, для того, чтобы не продавать социальный хлеб, потому что и банально для них это убыток. То есть мы предполагаем, что возможно здесь есть элемент провокации со стороны Киев хлеба. Если Киев хлеб действительно этим занимался и будет продолжать заниматься, с ними будет разорван инвест договор, и, соответственно, будет предложено другим производителям хлеба в Украине поставлять хлеб в Киев и продавать социально незащищенно И тогда, население, по, по вашей хлеб. логике, Киев хлеб скажут, мы же хотели, но нам же просто КМДА запрещает это делать. Вот да? именно по этой причине в сегодняшний день локации все Киев Хлеб обязали согласовывать с городской администрацией и скандальные мафы, которые не поставили на зеленых зонах, переставлять. То есть, и опять же говорю, мы предполагаем, что возможно это была провокация со стороны Киев Хлеба, и на сегодняшний день она пресечена и взята под полный контроль. Киев Хлебу запрещено ставить новые мафы, не согласовав их с городской администрацией. Но стоит также отметить еще, почему проблема, даже если мы возьмем какую-то нескандальную локацию, да, это есть реалии сегодняшнего Киева. Почему тема мафов важна в Киеве, помимо той теории, которую я рассказал, да, по той причине, что уже вся выносная торговля в Киеве доведена до абсурда. Киевляне не и ненавидят любые ларьки. Любые, какие бы они ни были. Но, а если По факту. Бы... Это есть негатив, это, это к сожалению, взрослый негатив бардаком, который создавался. Создавался администрация Черновецкого, создавался другими подструктурными подразделениями города. И этот бардак привел к тотальной антипатии горожан к мафам. Но если бы стоял МАФ и все бы к нему негативно относились, он был бы убыточный и никто бы там ничего не продавал. Но туда люди заходят, покупают. И... Ну, это такая логика тоже, конечно, приемлема. И мы к этому просим Кивлян, что главная э, возможность борьбы с МАФами, это если вы перестанете в них покупать. И люди действительно в таких случаях задумываются, начинают уже переставать. Мы, кстати, видим кстати, сейчас реальную динамику, что многие МАФы закрываются банально из-за того, что им уже невыгодно работать, по той причине, что кивляне действительно туда стараются не ходить. А эти МАФы, их можно привести какой-то вот действительно к все правильно, какой форме Помните, единой? я вам сказал про два этапа. Первый этап это демонтаж мафов, которые не платили поевую. Второй этап это принятие комплексной схемы и наведение порядка среди законных мафов, так, чтобы они не мешали кивлянам. Именно под вторым этапом подразумевается, что исходя из комплекса схемы, будет выдаваться предпринимателям паспорта привязки. В этих паспортах привязки указывается четко, какая архитектурная форма у них должна быть. Если там указано, что у него маф не должен превышать 10 квадратных метров, у него на сегодняшний день 20 квадратных метров, он должен, соответственно, убрать свой маф и заказать себе сделать маф в определенном архитектурном типе. То есть у нас есть, скажем так, направление. К приведению порядка к единому архитектурному типу. Но мы тоже должны понимать предпринимателей на сегодняшний день реальных предпринимателей. Я сейчас не говорю про сетевиков. 30% есть реально мелких предпринимателей, которые сами работают в своих мафов. И это есть социальный бизнес. Если сам предприниматель, который владеет мафой, в нем работает, это социальный бизнес. Очень важно для нас акцентировать внимание, когда идут дискуссии по поводу там, проплаты по его и по поводу обсуждения комплексной схемы. Самое важное, чтобы те предприниматели, которые работают, они и владели этими конструкциями, чтобы не было сети. Почему? Потому что на сегодняшний день сетевики, по сути, облагают данью предпринимателей. Они постоянно повышают им арендную плату, потому что понимают, что предприниматель присиделся на своем месте. И тем самым облагают его по сути данью. Предприниматель ничего уже не может сделать. Нам гораздо интереснее было бы и логичнее, и социальнее, и правильнее, если бы этот предприниматель сам взял и поставил себе этот МАФ. Вместо того, который он снимает в аренду. Я говорю условно. То есть mm -hmm. это правильно и логично. Мы против сетей, потому что сетевики, по сути, заинтересованы только в одном. Они заинтересованы в бардаке в отсутствии правил для того, чтобы получать максимальную прибыль. А вы говорили о том, что киевляне вот все вот негативно, так от, в большинстве своих случаев к мафам настроены. Но есть люди, которые говорили: зачем вы убрали мафы? То есть есть ответная реакция от киевлян. Скажу честно, только есть ответная реакция со стороны владельцев мафов и тех, кто в них работает. Я, честно говоря, почти не знаю киевлян. но ко мне ни один киевлянин реально не обращался. Который бы сказал, что он э, за тот или иной мав, чтобы его все равно оставили. И кстати, что можно еще э, акцентировать внимание? Вот постоянно, когда я находился на других эфирах, то есть тот же пример ТРК Киев, либо другие телеканалы, радиоэфиры, постоянно идут звонки в студию. Uh -huh. э, не было ни одного звонка за мав все звонки были против мафов. Это еще одно подтверждение. Есть даже социология, порядка 70% килян вообще против каких-либо мафов в Киеве. остановка и маф, вот когда они спаренные, соединенные. Остановочный комплекс. Остановочный комплекс, хорошо, пусть он так правильно называется. Это правильно? И там продают сигареты и пиво. И, в принципе, те же дети стоят на остановках с бабушками, едут там во всякие секции и все это видят. Мое личное, моя личная позиция заключается в том, что вообще нам нужно не минимизировать продажу алкоголя и продажу табачных изделий в мафах. На сегодняшний день позиция, в принципе, мэра точно такая же, и мы по максимуму в комплексной схеме убираем мафы, которые будут заниматься алкогольными продажами и продажами сигарет. Не забывайте, что с 1 июня, на чем мы тоже акцентируем очень важное внимание, начинает действовать у нас, в действии входит закон о том, что пиво является алкогольным напитком. Соответственно, пиво уже не смогут продавать в рядовых мафах. Это является для нас очень важным моментом в плане борьбы с алкоголем в Киеве. Сьогодні з нами був в студії Дмитрий Білосаковець та директор департамента благоустрою та охорони природного середовища КМДА. Спасибо. Дякую вам, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми ще повернемось.